Всем здравствуйте! Совсем недавно к нам поступили новые продукты клеточного питания. Это сибирские технологии. Совсем недавно их люди начали пить. И в моей семье произошел удивительный случай. Я уже знала, что этот продукт, в частности, я сейчас говорю про Дековитин Р. Он помогает очень быстро при всех простудных заболеваниях. У меня не так давно муж пришел днем и сразу же с порога сказал: я заболел. Ему было так плохо, что он принес с собой даже лекарство. Но я ему дала вот это. В обычной жизни он меня обязательно бы спросил: что даешь, покажи. Ну, видимо, ему было так плохо, что он не спрашивал, и я ему в этот день и на следующий давала по 2 капсулки дековитина. В итоге он выпил 6 капсулок в один день и 6 капсулок в другой день, и все. Температура у него даже не поднялась. Кашель, который у него начинался, совершенно прошел. Но я вам хотела сказать про другое. У нас такой результат, ребята. Мой муж курит больше, чем 40 лет. И кашель курильщика утренний, кто знает, что это такое, когда 10 минут он просто закашливается. И это вот прямо, знаете, вот пока из него это все не выйдет, ему это очень плохо, и ему тяжело. 2 дня, когда он пропил дековитин, на 3-й день я слышу: что-то странно, кашля нет. Я еще дочери говорю: ты представляешь, пап сегодня не кашлял вообще. Она говорит: а утром? Я говорю: и утром не кашлял. Она говорит: ну ладно тебе, мама. Я на 2-й день прям прислушиваюсь. Ребята, прошла неделя. Кашля курильщика нет. Можете себе... Ну, чтобы человек закашливался 40 лет подряд, и от 12 капсулок все прошло. Это как? Вот такие удивительные технологии. Проверены, ребята, на себе. Замечательный продукт. Пользуйтесь.